Чихание – физиологический процесс, который возникает в ответ на внешний или внутренний раздражитель. Если новорожденный часто чихает, это не всегда указывает на болезнь. Часто это результат действия раздражающих факторов – сухого воздуха, пыли, табачного дыма. При частых приступах в совокупности с прочими настораживающими симптомами следует разобраться в причинах, потому что причина может быть в вирусной инфекции. В этой ситуации необходимо обращаться к доктору. Чихание относится к условным природным рефлексам. При скоплении избыточного количества слизи в носоглотке происходит непроизвольный выброс, который помогает избавиться от накопившихся лейкоцитов и пыли. Для взрослого и ребенка это нормальное явление, которое не требует особого внимания. У детей периодическое чихание говорит о нормальном развитии слизистой носоглотки и активном содействии центральной нервной системы. Если новорожденный начинает часто чихать, следует обратить внимание на характер выделения из носа. Если слизь прозрачная, а заложенности носа или затруднения дыхания не наблюдается, значит признаков ухудшения здоровья нет. При обнаружении зеленых или желтых выделений, сочетающихся с нарушением дыхания, следует обратиться к педиатру. В первый месяц жизни учащенное чихание или кашель считаются нормой, так как системы организма находятся в процессе формирования, включая евстахиевую трубу, которая соединяет носоглотку с ушами. В большинстве случаев рефлекторная реакция – это результат действия раздражающих факторов. Если новорожденный часто чихает, следует обратить внимание на такие провоцирующие факторы, как сухой воздух, пыль, аллергия на шерсть, табачный дым, запах духов или цветов, попадание грудного молока в евстахиевую трубу. Сухость воздуха в помещении приводит к появлению корочек на слизистой носа. Они могут раздражать нервные окончания, тем самым вызывая частые приступы. В таком случае рекомендуется приобрести увлажнитель воздуха. Актуально его использовать в отопительный сезон, когда повышение комнатной температуры под действием батареи высушивает воздух. Одна из самых распространенных причин чихания – нахождение в пыльном помещении. Мелкие частицы забивают верхние дыхательные пути, что вызывает их раздражение. Решение простое – устранение из комнаты пыльных вещей и проведение ежедневной влажной уборки. Устранить корочки можно с помощью специальных детских ватных палочек, обильно смоченных в кипяченой воде. Они аккуратно засовываются по отдельности в каждый носовой ход, чтобы достать наслоение. Часто ребенок страдает от аллергии на шерсть или слюну домашних любимцев. Существует несколько вариантов действий. Кошку или собаку можно мыть с помощью специальных шампуней, ежедневно расчесывать или отвести в груминг-салон для создания модельной короткой стрижки. Если эти методы не помогли, то приходится идти на радикальный шаг – отдавать питомца в добрые руки. Что это означает, если младенец реагирует обильным чиханием на запах парфюма? Независимо от качества продукции, в состав часто входят эфирные масла или добавки аллергены, которые вызывают негативные реакции. В такой ситуации требует отказаться от духов и перейти на антиперспиранты. Младенец не только чихает, но и кашляет от сигаретного дыма. Присутствие запаха табака возле ребенка просто недопустимо. Если у младенца на фоне учащенного чихания увеличивается температура тела, поведение капризное, сон нарушается, это указывает на развитие ОРВИ. Инфекция протекает в тяжелой или легкой форме. В первом случае температура повышается больше 38 градусов, поэтому рекомендуется вызвать на дом педиатра и не заниматься самолечением. Если температура субфебрильная 37-37,5 или вовсе отсутствует, а состояние ребенка удовлетворительное, можно применять домашние методы лечения: паровые ингаляции, закапывание физраствора в нос, прием ванн с лекарственными травами. Сосудосуживающие капли используются в крайнем случае, когда обе ноздри одновременно перестают дышать. Важно регулярно по 3-4 раза в день промывать носовые ходы с помощью физраствора. Со временем младенец привыкает к процедуре и перестает кричать и вырываться. Частое чихание – это нормальный физиологический процесс у грудного ребенка, указывающий на развитие верхних дыхательных путей. Важно уметь вовремя отличать физиологическую реакцию от возникшей вирусной инфекции или аллергической реакции. Что делать в случае заболевания, должен решать врач. Тщательный уход за ребенком, соблюдение гигиены и норм жилищных условий – это лучшая профилактика всех болезней.